Всем привет, ребятки! Что же, в этом видео я бы хотел показать вам просто красивые кадры наших прогулок. Так что приятного просмотра и не забудьте поставить лайк. Все видео в этом ролике записаны на DJI Action 5 Pro. Как раз оцените качество 4К. Сегодня, кстати, 8 декабря. Температура где-то 20 градусов, но солнце очень сильно печет. Я думаю, можно будет спокойненько загорать сейчас. Потому что даже в кофточке жарко.